Здравствуйте, дорогие подписчики и зрители канала Техлаб. Сейчас мы с вами будем разбирать такую проблему насосной станции, когда у вас насос работает, но гудит, не запускаясь. Что послужило такой проблеме и как можно исправить ее, сейчас мы дальше и разберем в этом видео. Если вам понравится наше видео или оно вам помогло в вашей ситуации, не забывайте ставить лайки и подписываться на канал. Будет еще много интересного. Ну а мы с вами переходим к нашим проблемам. Итак, первая причина, по которой насосная станция может у вас гудеть и не запускаться. Это попросту на двигателе насоса заклинил один из подшипников. И у вас не проворачивается ротор, тем самым насосная станция будет попросту гудеть, но не запускаться. Чтобы убедиться, действительно ли у вас такой случай, снимаем крышечку. Мы сняли защитную крышку, освободив вентилятор охлаждения, который насажен на выступающий вал ротора. А значит, если мы его будем проворачивать принудительно, мы сможем проверить, рабочие у нас подшипники, не заклинит ли они. Проворачиваем принудительно. Как видите, вентилятор с легкостью прокручивается. Если у вас так же, значит подшипники нормальные, рабочие. Если же подшипники будут заклиниты, вы не сможете провернуть вентилятор без усилий. То есть вам придется хорошо постараться. Или вовсе вы не сможете его сдвинуть с места. Таким образом разбираем двигатель и меняем подшипники. Выясняем, какой из подшипников не рабочий. Ну а если у вас все проворачивается отлично, значит мы переходим к другой проблеме. Еще одна очень частая причина, которая встречается, даже я бы сказал, одна из первых причин. Это то, что выходит из строя конденсатор, который находится в башне двигателя. Таким образом мы снимаем крышку. Сняв крышку, берем наш конденсатор, смотрим, как он подключен к двигателю, помечаем себе, чтобы вы потом смогли новый конденсатор, который вы купите вот по таким же параметрам. Ну, у меня такой конденсатор, у вас другой конденсатор. Вы берете свой, возможно, даже возьмите в магазин и уже по нем купите такой же. И смотрите, как он подключен, чтобы вы также его и подключили. Подключаем новый конденсатор назад, и насосная станция у вас будет работать, не гудеть, будет запускаться. Итак, подведем небольшой итог. Для устранения неисправности с запуском насосной станции, чтобы она у вас не гудела и запускалась, вам придется заменить либо конденсатор, либо подшипники качения на роторе. Таким образом, либо то, либо другое потребует новых деталей, но при замене насосная станция будет работать как прежде. А если наше видео помогло в решении вашей проблемы, не забывайте поставить лайк и подписаться на канал. Новые видео будут еще полезней и интересней.